Самые опасные манипуляции — это не те, которые ты слышишь, а те, которые происходят в тишине, потому что настоящая темная психология не всегда использует слова. Она использует поведение, паузы и эмоции, чтобы контролировать тебя незаметно. Одна из таких техник — тихое наказание или игнорирование, когда человек резко перестает отвечать, исчезает или становится холодным без объяснений, заставляя тебя чувствовать тревогу и вину, даже если ты ничего не сделал. Далее идет контроль через внимание, когда тебе сначала дают много тепла, заботы и интереса, а потом внезапно забирают это, чтобы ты начал искать способы вернуть это состояние, становясь зависимым от их реакции. Еще одна мощная стратегия — язык тела, когда взгляд, дистанция, тон голоса и даже молчание используются как инструмент давления, чтобы ты чувствовал себя некомфортно и подстраивался под другого человека. В современном мире эта техника усиливается через сообщения и социальные сети. Человек может читать твои сообщения и не отвечать, оставляя тебя в неопределенности, что создает сильное эмоциональное напряжение и заставляет тебя думать о нем еще больше. Также используется эффект присутствия, когда человек появляется в твоей жизни ровно в тот момент, когда ты начинаешь его забывать, снова активируя твои эмоции и возвращая контроль над тобой. Самое опасное здесь то, что ты не видишь прямой атаки, поэтому не защищаешься, и именно поэтому такие манипуляции работают сильнее всего, потому что ты начинаешь обвинять себя, а не их. Единственный способ выйти из этого — это осознанность. Если человек заставляет тебя чувствовать тревогу, неуверенность и зависимость без явной причины, это не совпадение, это стратегия. И как только ты это понимаешь, ты перестаешь играть по их правилам.